Пролетариат и буржуазия. Да знаю эту глупую болтовню! Темные мужики вроде тебя наслушались лозунгов! А кто это говорит? И что это значит? Это вам не вдомек? Повторяешь, как попугай. Пролетариат и буржуазия. Да что ж ты с этой глупой-то формулой со своей? Не понимаете вы меня? Хорошо, я сам марксист. Говорю тебе, что то, за что вы сражаетесь, это не социализм. Это просто анархия. И выгодна она только немцам. Ну да, я понимаю. Вы, видно, человек ученый, Да. а я ведь человек простой. Да. Только вот думается мне, что... Ты верно думаешь, что Ленин истинный друг пролетариата? Да, думаю. Хорошо, дружок. А знаешь ли ты, что Ленина к нам прислали из Германии? А? Ну, этого я не знаю. Только мне кажется, что Ленин говорит то, что мне хотелось бы слышать. Что? И весь простой народ говорит так. Ведь есть два класса. Пролетариат и буржуазия. Дурак!